А вы когда-нибудь видели павлинов, свободно гуляющих по парку в центре европейской столицы? Всем привет! Вы на канале Олеся в Польше. И сегодня я вам покажу одно из самых красивых мест Варшавы – Королевские Лазенки. Это огромный исторический парк в самом центре города, где можно на время забыть о шуме улиц и просто наслаждаться природой. Здесь невероятно красиво в любое время года. Старые деревья, зеленые аллеи, пруды, цветы и удивительная атмосфера спокойствия. Но больше всего нас впечатлили павлины. Они свободно гуляют по территории парка, и иногда кажется, что ты находишься не в центре Варшавы, а где-то в настоящем сказочном саду. На территории парка находится множество исторических зданий и дворцов. Одним из самых известных является дворец на воде, который словно отражается в спокойной поверхности пруда. Королевские Лазенки связаны с последним королем Польши Станиславом Августом Понятовским. Именно при нем парк стал одним из самых красивых дворцово-парковых комплексов Польши. Здесь можно просто гулять часами, любоваться архитектурой, наблюдать за птицами, отдыхать у воды и наслаждаться природой. Мне кажется, это идеальное место для тех, кто хочет отдохнуть душой, не выезжая далеко из города. Поэтому, если вы будете в Варшаве, обязательно посетите Королевские Лазенки, вы не пожалеете. Ну а я продолжаю знакомиться с Польшей и показывать вам красивые места нашей новой жизни. Подписывайтесь на канал, путешествуйте вместе со мной, ставьте пальчик вверх, пишите комментарии. Всем пока!